Привіт з вами, я ваша дівочка Блонда, і ексклюзивно у моя профешн секрети краси та сексуальності найвідвертіших дівчат шоу бізнесу. Никому неведомой подробности из житья гурту Никита. Обычная девушка из украинского маленького украинского городка стала самой красивой девушкой на планете. Несподевание зизнанья Тащи Тананы. Мне просто добавили чуть-чуть мозгов. Найгорячище видео, выступы до фотосессии. Группа Никита оттуда шлет привет группе Viagra. Ще з 2008 року сексуальні співачки зайняли тверду позицію на шоу бізнесовому Олімпі. І вже вісім років поспіль нікому нею не поступаються успіх групи Нікіта в унікальності групи, в унікальності концепції групи і в унікальності учасниць колективу. Если у нас на обложке Никита, я могу ехать на две недели в отпуск и не думать ни о чем, потому что все будет хорошо в любом случае. Многие, очевидно, знают то, что Даша по версии журнала Playboy входит в 12 самых красивых девушек мира за всю историю журнала. Группа Никита, мне кажется, на сегодня далеко-далеко оттуда шлет привет группе Viagra, которая уже не существует, как по мне. Верьте ему. Этих девочек камера любит так, что стоит позавидовать. Казалось бы, да, такие неприметные девчонки, а включается камера и нормально. Однако, несмотря на всю свою любовь до сексапильных девчат, не все съемки выдаются легкими. С Никитой, наверное, самая сложная была, которая в воде, где мы их снимали под душем все время. Они все время были мокрыми. Фотограф должен был поймать именно тот момент, чтобы никто вот это вот не сделал, но ну, было удобно. Но и на обложке они были, да, так вот на них лилась вода. И эта обложка вышла, по-моему, в 13 странах мира. То ж в чём секрет неповторной и звабливой сексуальности красунь с гурту Никита? Первый закон шоу-бизнеса – это всегда провокация. Если звезда не провокационна, если она не харизматична, она в априори неинтересна. Все мы помним прекрасно выходки Даши «Оставь его», когда она снимала трусы. Все мы помним прекрасно, когда она при всех а, непосредственно выходила с… А, хозяином плейбоя она в 2007 году получила титул юбилейная плеймейт это девушка самая красивая девушка в мире которая выбирается один раз в пять лет непосредственно американская редакция и хью хефнера хью Хефнер, когда обращается к украине а мы раз в год встречаемся с главными редакторами то у него в лос-анджелесе то где-то вот по миру и он всегда через меня передает привет I love you. І вот так обычная девушка из украинского, маленького українського городка стала самой красивой девушкой на планеті за п'ять лет по версии самого авторитетного мужского издания в мире. На M1 Music Awards Никита розкрила нову грань своєї розкутості екстремальну сексуальність. Ось що побачили глядачі на кращій музичній премії країни. Девочки очень сексуальные, Muito incrível, pega a ucraniana Очень красиво, сильно. Часто мы ставим себе цели, в которых не уверены, сможем ли мы их достичь. Вот этот вот азарт, опасность, экстрим, он действительно завораживает и вдохновляет. Олег Боднарчук запропоновал такую идею, видякую которой девчата просто не могли отмолвиться. Смелая история, смелые девушки. Я вообще, в принципе, всегда с уважением отношусь, некой такой долей вдохновления, к тем людям, которые готовы к тому, что там их привяжут за ноги и потянут куда-нибудь наверх. Мы с удовольствием согласились и готовились в течение месяца. Мы летали. И тем более это вода, и тем более это зима, и тем более это микрофоны. Там физически сложно некоторые вещи было выполнять. В предпоследний день перед шоу я сказала, все, я не буду летать, я не хочу, эта вода мне залетает в нос, в уши, я ничего не вижу, я не хочу умереть под куполом. Страх настолько поглинил сведомость Даши и Танани, что номер находился на меже взрыва. Я знал, что есть какое-то напряжение с этим номером. Но как-то в телевидении так устроено, что режиссер отвечает за то, что номер состоится. На самом деле Даша бесстрашная девушка. Я думаю, она помогла себе сама. Мне было очень страшно, потому что кружилась голова. Но когда подошли наши друзья и сказали девочки, это так красиво. Забудьте на две минуты обо всем. Слава богу, это произошло. Я не присутствовал на всем репетиционном процессе, а уже как зритель смотрел его в зале. Ну, це було, звісно, нечто. Це було очень шикарно і неожиданно, тому що це було навіть экстремально. І не знаю, якщо я б змог то такого зробити на сцені. Вражаючим виявився не лише виступ. Стилісти гурту також вигадали ризиковані метаморфози з одягом. Незважаючи на появу дівчат у сукнях, що приховали усіх принади, вода змила сірість одягу, і глядачі побачили Більйо такого вінтажного направлення, котре ми діка. металлическими пластинами, добавляли такую долю сексуальности в виде кистей из золотых цепочек. И хотелось так, чтобы оно все работало в движении. Не пошло, но сексуально. У меня было такое ощущение, не знаю, величия какого-то и чувство подвига. Это ни с чем не сравнимое. Доктор виліз із під пристинки. Похоть, бажання, звісно, секс. Концерти, фотосесії та відеокліпи. Нікіта, зокрема, Даша Астаф'єва на цьому не зупиняється і вже вкотре підкорює кінопростір. Вона усилено займається, бік уроки актерського майстерства, пробує себе в різних фільмах, в різних ролях. Ой, мне очень везет, потому что все фильмы, в которых я принимала участие, они были основаны на моем каком-то, наверное, жизненном образе. Вот хотели там молодую девушку, которая искренне влюбилась в первый раз в жизни. Вот я скажу, может быть, какую-то лесную фразу, но мне не приходилось играть. Тем паче, что у «Ніч Святого Валентина» партнером Даши став ее улюбленный актор и известный нюхач страны Кирило Кяро. Она показывала закадровые моменты, и самое мне смешное запомнилось, это когда доктор вылез из-под простынки и сказал, ну вот мы и познакомились. И Даша говорит, это была первая сцена, когда она действительно познакомилась с этим актером. Бачу. Ну вот и познакомились. Этот фильм «Ничто, то Валентина» это эксперимент и я рахую, что он удался. Вообще весь фильм он ну, достаточно легкий, интересный. Я на Дашу смотрю с любовью и с нежностью, и э, она каждый раз раскрывается для меня по-новому. Даша Стафьева полностью, в принципе, выполнила свою роль при всех за, против, и при том статусе, и котором она, в принципе, в жизни является. Когда Даша делилась впечатлениями после съемок, вот это ее состояние влюбленности, состояние девушки, которая Такое сегодня было на съемках. Я просто представила, что весна уже наступила, и что я в этом состоянии. Всем хочется любви, всем хочется тепла, всем хочется верить в чудо. И, конечно, такие комичные ситуации нас заставляют поверить то, что вот такое вот настоящее, его стоит дождаться. А стоит э, забыть какие-то боли, обиды, какой-то неприятный опыт, отнестись к нему мудро и дождаться свое вот настоящее. Так в чем уж полягая секрет сексуальной красоты и неповторного стиля горты Никита? Дивимось просто зараз. Но сексуальность, понимаете, это слово, которое не передает всей глубины того, какие девушки есть на самом деле. Это не просто сексуальность, это искусство эротики, искусство соблазнения. Это нечто большее, значительно большее, чем сексуальность. Это то, что идет изнутри. Очень много лет я упорно худела, искала какие-то диеты, занималась всеми видами спорта, которые там я считала мне по плечу. Сейчас я себе позволила такую роскошь оставить только занятия для души. Те занятия, которые действительно делают меня счастливыми. Танцы, хореография и йога. Это вот мое. Она делает некоторые такие позы, что их не могут делать очень продвинутые мастера. Она, например, стоит на голове без рук. Я увлекаюсь спортом, наверное, с самого детства. Сейчас активно занимаюсь ТРХ и кроссфит. Кроссфит – это новое веяние в Украине. От это программа подготовки американских солдат в армии. Да, это сложно, и лень иногда побеждает, к сожалению. С Дашей мы занимаемся вдвоем йогой. Я все время относилась к йоге как просто к растяжке. Состояние ОМ не мое вообще. Но когда ты кайфуешь от того, что тебе где-то тянет, и ты вдохом-выдохом можешь ослабить это место. Я только вот буквально недавно начала ощущать это состояние. А вот надыхают Дашу Танану совсем простые речи. А... суп. суп. Сегодня меня вдохновил вегетарианский суп, который мне приготовила Даша. В этом году открылась моя кулинарная чакра. Даша всегда безупречно готовила. Это я вам открою, не знаю, секрет ли это. Может, в ней открылась кулинарная чакра, но она всегда безупречно готовила. Все мои какие-то гости зазываются только кулинарными моими талантами. Даша, она ведь моя властное коронное блюдо. Борщ об этом хите я знаю уже много-много-много лет. This is what we eat. Борщ. Не со свининой, с курицей. Мы Идем в птицу. Адже, щоб там не казалось, девчата завжды прагнуть маты неперевершенный выгляд. Они выигрышно подают себя в обычной жизни. И это, конечно же, не с таким, может, сексуальным подтекстом, как мы их привыкли видеть на экране, но в любом случае это очень вкусно выглядит. что касаемо личного, у нас есть вещи, которые, безусловно, действуют на всех просто с сражает на повал. Девочки, это тот случай, когда все идеально садится. Что бы ты ни придумал, это будет хорошо однозначно. Это сумасшедшие наряды, которые мы, когда проходим мимо нас, все вот так. Даю сто процентов, что все оборачиваются, что зашла Нана и Таша. Не секрет. Но моей половинке недавно исполнилось тоже 30 лет, что она очень болезненно переживала. Я всячески пыталась поддержать, потому что 30 лет, мне кажется, это самый волшебный возраст. Со всей вот этой красотой, успехом, там, узнаваемостью. Мне просто добавили чуть-чуть мозгов. За всю жизнь вот такого ощущения наполненности, мудрости, какой-то осознанности я никогда не чувствовала. И абсолютно в кайф делать все, работать отдыхать, знакомиться, общаться. То есть все то, что мы видим э, на экране, да, вот эту магию, э, этот объем, эту глыбу на самом деле в жизни это очень абсолютно компанейские девушки простые в общении. Я знаю, что они там пытаются каждая еще и по-своему развиваться, но пока они вместе, вот получается такой продукт, который остается в пике. Все как-то ушли на второй план и остались наши девчонки хорошие. С вами была моя профессион и я ваша девушка-блонда. Побачимось.